Эпатаж в мире моды всегда считался признаком гения. Достаточно вспомнить громко заявивших о себе с помощью крайне вызывающих коллекций Джонни Гальяна или Вивьен Вестл. Но всегда ли совместимы мода и провокация? Именно об этом мы поговорим сегодня. Что самое эпатирующее вы допускали в своем внешнем виде? Наверное, я ставила волосы и ракезы. Вот. И так пошла на свадьбу. Когда тебе 17 лет и ты хочешь как-то выделиться из толпы, волосы зеленого цвета. Это все было. Э -э Какие-то рваные вещи, да. Э -э когда бабушка, мама умоляла, пожалуйста, рустам не носи, не позорь семью. Но это была такая потребность. Всегда э, в определенный период жизни, ну, наверное, у молодых людей всегда бывает такое, да, хочется тебя как-то вот, э, как это вынести из ряда, что ли, да, быть особенным. Это нормально. Я думаю, что принципиально важно, если это идет изнутри, ну просто ты, если этого не сделаешь, ты погибнешь тогда это оправдывает все. К сожалению, много людей, которые просто по-английски говорят «wannabees», которые хотят быть похожи, это всегда ощущается, видно, и, к сожалению, это не всегда хорошо для этого человека. Очень важно научить человека одеваться правильно в будни, в жизни, на работе, дома и так далее. Подашь, ну, это так, перчинка, которая, ну, может быть, нужна в жизни каждого человека. Эпатаж он всегда уместен или есть у него какие-то ограничения, есть какие-то совершенно недопустимые для ипотажа э, обстоятельства? Конечно, не везде, но бунтарский дух остается бунтарским духом. Просто нужно понимать, что есть элементарные азы воспитания и э, не, выглядеть, э, не выглядеть аллогично как минимум. Конечно, должны существовать марки, которые эпатируют, потому что люди, тусуются, они гуляют, они яркие, они хотят взрослеть, они хотят развиваться в стиле. И это возможно. Я за то, чтобы был, был выбор всегда. Все не могут причесаться под одну расческу и выглядеть одинаково. Из-за этого кто на что горазд. Но я за то, чтобы были и марки, которые исходят с ума, конечно. А как вы считаете, предстоящие новогодние праздники – это повод для того, чтобы продемонстрировать эпатаж в своей одежде? В зависимости от того, у кого какая вечеринка. Я, безусловно, за то, чтобы Новый год был семейным праздником, а все вечеринки оставались на дни после этого. Но всем советую, конечно, в Новый год наряжаться, потому что жизнь очень быстрая сейчас, и мало возможностей носить длинные платья, мало возможностей танцевать медленные танцы. Поэтому, если есть возможность это делать, конечно, нужно и наряжаться, и танцевать, и одевать платье в пол, и сходить с ума, и делать сумасшедшие наряды. Потому что жизнь еще настолько быстро, что уже завтра ты будешь смотреть на розовые, синие или зеленые волосы и думать, как давно это было. Мы узнали, что думают об апатаже самые модные люди. Ну а предстоящие зимние праздники допускают оригинальное решение не только во внешнем виде, но и в новогодних подарках.